Уважаемые друзья, приглашаем на наш камер «Фаворит» на часовую прогулку в открытое Черное море. Это новое отступление в кристально чистой воде. А также возможность увидеть физиков. А это сегодня будет очень много, ребят. У нас удобные, приятные духовные места, красивое духовное место, ребят. На большом оценивается. Синяя Аквапарк, здорово. Откуда не там, со второго яруса, с самого воздуха. А ты посмотри, я снял или нет? Ты стоп нажал?